К ремонту дороги Комсомольск-на-Амуре-Чикдамын привлекли предприятия, грузовые машины которых разбили в этом году асфальтобетонное покрытие. Эту практику краевые депутаты признали эффективной. Проблемы содержания дорог обсудили в Законодательной думе Хабаровского края во время правительственного часа. В диалоге приняли участие и представители Министерства транспорта. Тему продолжит Марина Нестерович. Трасса Комсомольск-на-Амуре-Чикдамын – одна из самых проблемных в регионе. Из года в год во время весенней распутицы ее разбивают большие грузы. Сейчас на двух участках протяженностью 18 километров идет ремонт. На это выделено 800 миллионов федеральных средств. К работам привлекли и технику предприятий, по вине которых трасса приходит в негодность. Привлечение именно лесных организаций, это пример, это лесное дело, которая там находится в данном районе, а также участвуют в восстановлении данной дороги. Депутаты считают, что разовой помощи недостаточно. Тот, кто разрушает дорогу, должен ее содержать. Те, кто на сегодняшний день по этой дороге ездит, есть ли какие-то у нас сдвиги в обсуждении, чтобы они занимались содержанием? Потому что краевой бюджет, он не резиновый, безусловно. По информации регионального Минтранса, такая работа уже ведется. С организациями будет подписано соглашение. Обсудили на правительственном часе и качество ремонта дорог. Это пробелы, связанные с качеством материалов. Это пробелы с выполнением, с тем, как обеспечивается технология работ. Это работа не в тех температурных режимах. В этом году в Хабаровском крае на реконструкции дорог впервые применили новые технологии. Они позволят повысить прочность покрытия и продлить срок его эксплуатации. На автодороге Советская Гавань-Ванина применили технологию холодной регенерации ресайклера. Да, действительно, мы надеемся, что в Хабаровском крае эта технология приживется. Ремонт дорог Советская Гавань-Ванина завершится уже в этом году. На нее выделены дополнительные средства. Всего в Хабаровском крае до конца 2022 года отремонтируют 76 километров. А до конца 2024 года в нормативное состояние планируют привести 270 километров трасс регионального и местного значения. Марина Нестерович, Андрей Цой, телеканал «Губерния».